Скажите, Иван, а вы ведете светский образ жизни? Вот я вот, например, люблю, так, знаете, вечером поехать в дорогой ресторан, потом позвонить девчонкам и в клуб, айда, кусить. До утра! Покупайте на рынке свиные копыта, потом на метро их везете домой, варите холодец, нажирайтесь на ночь, звоните одноклассница, бывшим, бросайте трубки. И человечков из желудей делать до утра. Это не светская жизнь, Александр. А что же тогда, по-вашему, светская жизнь? А светская жизнь это шоу, которое ведет Катя Сачи, которую мы пригласили прямо сейчас к нам. большую разницу на Катя Саче, вы нагерезните на ICTV. Здравствуйте, Катя. Витаю. Здравствуйте. Катя, а что, вот у вас самая большая в мире коллекция головных уборов, это я знаю. Они все невероятно разные. Сколько их всего? Достаточно богато. Никто давно не перераховывал. Ну, а надо бы. Эфиров было больше 400, тому. И головных уборов. Соответственно, было, было столько так, же как а и Кто него. их придумывает? Грубо говоря, кто скотч к блюдцу приклеивает? Кто Пять. шляпник? А, их много. Принаймне четыре разных женки створяют головные уборы для программы. Ах, какие они! С большим удовольствием Катя мы хотим показать пародию, новогоднюю пародию на программу э, Светская Святкая жизнь. жизнь. Светская жизнь с Катей Сачей в большой разнице. Якщо ви бачите на своїх екранах дурнуваті капелюшки то чуєте мій огидний гидний голос, це означає ви дивитесь світське життя. Передачу про те, як я безмила мило проладжу саме серце шоу-бізнесу. Мене звіть мало куди, але я примудряюся пробратися скрізь. Сьогодні ми з вами на карнавальній вечірку на честь нового року. Цей бал «Маскарад» зібрав всіх відомих людей. Юрка Юрченко, дуже приємно, що сьогодні на вечірці панує розкіш і патаж і гламур. І мені вдвічі приємніше усвідомлювати, що все це я. Доброго вечора, Віталій та Володимир. Скажіть, будь ласка, чому ви сьогодні вирішили прийти у костюмах супергероїв? Мы просто сразу после работы и не успели переодеться. А на шуму сама людина супермен? Шуму сама супер А не скажем, людина бурунка то супер Або людина енот то супер бурундук? Катя, вы бы не налегали на клубничный пункт. Пунш? Тут не до чего. Вся справа у моего капелюшки. Здравствуйте, Катя. Дуже цікаво, Анастасия Приходько. Скажіть, будь ласка, як вам взагалі Ну, все нравится, отстой. А там смонтируйте, как вам будет нужно. Ну что, давно вышли замуж? Скажите, пожалуйста, какие переваги в продолжном жизни вы уже от оценить? Ну, да, все хорошо. Мы любим друг друга. Гуляем. Собаку купили. Ну, в общем, все как указано в контракте с Константином Милан. Дякую, Настя. В шоу-бизнесе так завжди. Анастасия приходьки и уходки, а наша передача залишається назавжди. Зараз я возьму интервью у Анны. А что давно вышла замуж за гражданина Туреччины? Скажите, Каролина, что изменилось в вашем жизни после одружения? Ну, в принципе, ничего особо не изменилось. Я просто начала смотреть на жизнь немного другими глазами. И еще одно вопрос. Скажите, пожалуйста, из кого кутюрья ваша сукня? Катя, вы что? Это не платье. Это открытый купальник. Нарешті я знайшла людину, яка не зможе мені відмовити. Не зміг відмовити жодному телеканалу, не відмовить і мені. Доброго вечора, Савік. Скажіть, будь ласка, чому на костюмовану вечірку ви прийшли у сорочці та джинсах? Вам так зручно, чи ви ковбой? Чесно говоря, мене мало волнує мой внешний вид. Судьба страны решается в моей завтрашней программе. Поднимут ли цены на газ? Чего ожидать от четвертого транша? Будет ли сформирована широкая коалиция? Сколько будет составлять прожиточный минимум в связи со сложившейся экономической ситуацией? Да, ну и на фоне всего этого настроение электората. А Ой, вот так красав, мы на никто не посылал. Якщо ви появляєте дивитися, як успішні люди п'ють курвазі і їдять лобстрів, ця передача саме для вас. В ефірі свідське життя і я її ведуча Катерина Осадча. Доброго вечора, Анастасія. Скажіть, будь ласка, чому ви сьогодні вирішили прийти у костюмі снігуроньки? Мы вчера с Потапом созвонились, решили не заморачиваться и прийти в костюмах Деда Мороза и Снегурочки. Но у Потапа во время разговора на телефоне села батарея. И поэтому мы не успели договориться, кто из нас будет Дедом Морозом, а кто будет Снегурочкой. Скажи, Потап, какие у вас планы на час? Ну, в ближайшее время мы планируем с Настей Каменских снять пять новых клипов. Даже кого? а что же будете работать после завтра? Ну, може, ще п'ять снимем. Він головна фантазія всіх жінок Європи і Америки. Вона головна мрія всіх чоловіків планети. Він це брат Піт. Вона це Анжеліна Джолі. А я брала інтерв'ю у відомої української пари Потапа і Анастасії Каменських. Якщо вы не можете найти капці, мобильный телефон або журнал, подивіться за телевизором. Можливо, вчера вы смотрели «Светское життя». Доброго вечера, Анастасия. Кілька хвилин тому мы с вами бачились. Скажите, что изменилось в вашем жизни за эти несколько хвилин? Здравствуйте, Катя. Как здорово, что вы решили задать мне этот вопрос. У меня за эти пару минут прямо в корне изменилась жизнь. Подошла на бар, заказала коктейль, повернулась направо, повернулась налево. А тут опять вы. Кстати, Катя, а что за это время произошло в вашей жизни? Нет, лучше, Катя, скажите, сколько у вас шляпок? Это вообще шляпки? Скажите, Катя, а сколько будет стоить ваше молчание? Вчера вас видели полупьяность молодым получеловеком. Катя, как? Правда, что ваши вопросы придумывает Александр Друзь? Катя, а на каком канале Свобода для вас? Катя, а вы знаете, <служивает> что такое нокаут? Все а подошло до завершения светской жизни Катерины Осадчей. И, кажется, начинается сувора реальность. <служивает> <служивает> Екатерина Осадчей сегодня в большой разнице. Катя, ну как вам, скажите? Есть а, одно зауважение. Так. варто все ж таки було акторці змінювати сокні разом з капелюшками. Перевожу, надо було актрисі міняти в місті шапка мій й платі. Але в цілому це дуже мило і, взагалі, найкраща пародія, яка зараз існує на українському телебаченні, тому що власне на кожному каналі зараз є програма, яка є власне клоном. Тобто вам питають заподорожать. Кать, у нас есть уникальная возможность сейчас вам при помощи... Я так понимаю, что эта шляпка же не просто шляпка. При помощи нее вы принимаете прямой сигнал спутникового телевидения в голову. Кать, не могли бы вы посмотреть в нашу маленькую камеру и пожелать всем зрителям, новогодним зрителям ICTV поздравить их? Ну, какие-то поздравления. С наступающим Новым Роком, э, в наступающем Новом Роке счастья и, конечно, много интересных программ. Интересных программ, да, я слышал. Интересных программ. Прекрасно. Дорогие друзья, мы расскажем сегодня о новогодней большой разнице на АйСиТиВи. Спасибо с Новым Годом!